Вчера вечером, Так. после отбоя, все сидели, смотрели телевизор, футбол. А телевизор же нельзя после отбоя Не, смотреть, нельзя, правильно? правильно. Вот. Ну я подошел и говорю, ну нельзя. Так, они. Они смеются, нагло, грубо и смеются. Да-да-да, и что? Булочку хочешь? Нет, спасибо, это лишнее. Я сказал, я доложу командиру роты. Вот. Правильно. Правильно сказал. А они что? Они говорят, иди стучи. Ну, а я же не хочу стучать, я же не стукач. И сержантом быть не хочу. А? Я же не стукач. Нет, ты не стукай. Конечно, не стукай. Ты что, хочешь булочку? Да нет. Ну, понимаешь, что вообще они другие. Да? Конечно, они другие. А ты, у тебя просто не получилось с первого раза. Да? Конечно. Да, вы думаете? Я уверен, конечно. Ничего страшного, все через это проходили. Все проходили. И вы тоже, да? Конечно, я. Ничего, пройдет время, появится командный голос, набьешь руку. Нормально, и сами заметишь, как командовать будешь. Так ведь я же... Ничего страшного. Иди, я тебе помогу. Поможете? Конечно.